Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую всех, кто зашел на мой канал. Ну что, закончились рождественские каникулы. Честно говоря, я очень устала. Но представьте себе, 10 дней, в доме 11 человек, 5 из которых детей. И всех надо накормить, напоить. Кроме того, еще приезжали гости. Я уже вам говорила, что Новый год у нас принято встречать всей семьей в нашем загородном доме. Это всегда было. Даже когда мы жили в коммунальной квартире, мы всегда все собирались дома. Так сложилось, что начиная с 24 декабря и до конца января у нас очень много дней рождений. Чуть ли не через день. Вот, поэтому к новогодним праздникам прибавляются еще дни рождения. Я вот ездила в Москву поздравлять друзей. На рождественский сочельник родился мой внук Мишенька. Ему исполнилось 6 лет, мы тоже праздновали, приезжали гости. Просто приезжали друзья детей моих. И традиционно Рождество отмечалось с моими друзьями. Это уже большая давняя традиция. На Рождество ко мне приезжают мои подруги. А теперь они приезжают и с мужьями, и с внуками, и с детьми. Но я вам рассказывала, как я ездила в Москву, и вы вместе со мной совершили прогулку по новогодней Москве. Это было очень празднично, очень красиво. И, конечно, я тоже очень устала, но впечатления остались. Кроме того, эту поездку я совместила со встречей со своими родственниками, с друзьями. И тоже были поздравления новогодние. А чтобы оторвать детей от гаджетов всевозможных, вот, то мы возили на 2 машинах всех в развлекательный центр, в кино 2 раза ездили на мультики. Вот. Ну и, конечно, строили крепость. В этом году удивительно снежное было Рождество, очень было красиво. И снега много. И погода, в общем-то, была не холодно, не жарко, а вот такая приятная для прогулки. В этом году я готовил 2 новых блюда и на Рождество, и на Новый год, потому что очень всем понравилось. Это, во-первых, я вам показывала, это была селедка под шубой в лаваше. И еще я готовила скандинавский бутербродный торт. Рецепт этого торта я взяла видеоролики вот на канале Марины Михиной. Вот, очень всем понравился, но он такой сытный, что можно было ничего больше не готовить. Но я в этом году еще на день рождения Мишеньки делала утку, которую мне сватья прислала из деревни. Очень вкусно получилось. Ну, я не делала никаких пирожков, но, правда, делала слойки с сыром для моих любимого внука Пети, он их обожает. Я делала маковый рулет, который смели за 1 секунду, и не всем даже хватило. Вчера все разъехались, началась короткая рабочая неделя, но впереди еще Старый Новый год, крещение, день рождения моего мужа, так что праздники у нас продолжаются. Ну, честно говоря, в промежутках между работой и стоянием у плиты, минуты отдыха, я все-таки все равно что-то плела. Покажу вам попозже все это, потому что даже не успела отснять фотографии сделать. И еще в монтаже у меня
сатуар. И были работы, которые я просто делала, ну, в качестве отдыха для себя, не ведя запись. Ну вот, например, я сплела еще один шар, который я думала сделать, ну, вот у меня их 3, синий, зеленый и вот красный, но на все сразу мне не хватило сил. Но так как елка с шарами ручной работы выглядит потрясающе, и хотелось мне все-таки свою задумку закончить, потому что на следующий год это уже будут другие работы. Так что я доделала, свои планы выполнила. На этом новогодние игрушки я в этом году заканчиваю делать. Но еще хотела сказать, что на Рождество количество моих подписчиков перешло 35 тысяч. Вот. Ну, это приятно мне. Понемножку число моих почитателей растет. Мне это очень приятно. Правда, вы знаете, что для меня это, в общем-то, хобби, а не бизнес, и поэтому я не создаю никакие группы ВКонтакте, в Одноклассниках, не делаю, как еще сейчас вот делают всякие накрутки, чтобы увеличить количество подписчиков. Мне это, в общем-то, не очень нужно. Но те, кто на меня подписан, это такие доброжелатели, в общем-то, всегда меня поддерживают, хвалят. Мне это очень приятно. Спасибо вам большое. Но хочу сказать, что, может быть, сейчас будет какой-то творческий застой, потому что действительно я очень устала. Вот. Но очень много, ну, немного, но когда отдыхала, то смотрела видеоролики, очень интересные, нашла каких-то новых блогеров, вот, что-то слушала, что-то смотрела, впечатлялась. Вы знаете, что я стараюсь отвечать на все ваши комментарии. Вот, и по комментариям я смотрю, что те люди, которые недавно подписались на мой канал, задают вопросы, на которых как бы я уже давно отвечала, но я понимаю, что у меня почти 500 видеороликов, и найти ответ на поставленный вопрос, конечно, очень тяжело. Вот, и когда меня что-то спрашивают, и я сама очень много времени трачу на то, чтобы найти необходимый ролик, чтобы люди посмотрели его и там нашли ответы на свой вопрос. Вот. И я уже стала думать, может быть, опять начать сделать какие-то уроки для начинающих, потому что задают вопросы, как вы научились, кто ваш учитель, как вот хочу так же сделать, но не получается. И я всегда отвечаю, что, в общем-то, я-то самоучка. Я вот изучала книги, смотрела. Сейчас в интернете все есть. Вот любой вопрос, который возникает, можно найти. И в общем-то, чтобы научиться бисероплетению, всего-то их несколько приемов плетения. Понимаете? Мозаичное, кирпичное, ткацкое плетение, что там еще? Мое любимое плетение в крестик, что бисерная сетка. Надо научиться плести жгуты, а их там, я не знаю, типичные какие там, американский жгут, турецкий жгут, русский жгут.
мозаичный жгут, петербургская цепочка. Ну, в общем-то, можно сделать, конечно, отдельные вот такие вот уроки. Если вам интересно, напишите, может быть, такие самые приемы. Я еще раз отдельно сделаю ролики, такие небольшие, по каждому из этих плетений. Не все, конечно, могут разобраться в схемах плетения по книжкам. Всегда лучше посмотреть, это я понимаю. Вот. Но вся сложность-то заключается не в освоении приемок, а научиться подбирать материал, разбираться в бисере, какой, может быть, надо. Я делала обзоры ниток, иголок, может быть, сделать обзор, какой бывает бисер. Ну, в общем-то, есть у меня какие-то такие идеи, но не знаю, надо ли это. Вот такую вот, может быть, школу бисероплетения на моем канале открыть. Напишите мне, интересно вам или нет. Вот сейчас, когда я встречалась там с друзьями или приезжали ко мне в гости, мне очень приятно, когда я вижу, что носят мои украшения. И вот есть работы, которые как бы мои ранние, ну как ранние, я всего-то 3 года этим занимаюсь, но вот самые первые работы, я уже про них забыла, и сейчас даже думаю, о, как интересно было сделано, и как это сейчас красиво смотрится, уже, знаете, как бы со стороны я смотрю, и думаю, надо еще раз что-то там повторить, потому что я же все раздариваю, и поэтому у меня не так уж много моих украшений осталось, только то, что я делала лично для себя. А на какие-то свои работы, которые у меня лежат, я вот смотрю, думаю, ага, вот это надо переделать. Что-то есть такие тоже идеи, свои же украшения довести до ума, потому что все ролики, которые я делала, это я, в общем-то, учусь и просто записываю весь процесс вот, творчества своего. Конечно, сейчас вот за 3 года я достигла определенного уровня мастерства, и иногда вот мне просто хочется как бы вот сделать вот, хорошее сочетание нашла и его воплотить, уже не записывая видеоролик, уже как бы по накатанной, это делается быстрее. Вот. И появляются иногда заказы, и я с удовольствием это делаю, с большой любовью, поэтому мои украшения несут такую положительную энергетику. Очень много у меня скопилось материала, и мне даже пришлось сделать целый стеллаж в своей комнате, которая превратилась уже в мастерскую. И сейчас еще добавляются всякий материал для изготовления брошей. Есть у меня еще как бы один проект, о котором я говорить заранее не буду. Так что, ну, не знаю, было бы здоровье самое главное, чтобы воплотить все свои идеи в жизнь. Вот. Надеюсь, вашими молитвами. Спасибо, что вы с добром ко мне относитесь. Мы еще поработаем в этом году. Вот сейчас на каникулах, когда я отдыхала, я смотрела разные видеоролики и поняла правоту слов. Вот мы недавно встречались с Ириной Шайдовой, и она говорит, что многие смотрят нас как бы как кино, как детектив. Да, я согласна, наверное. Многие смотрят просто увлекаясь самим процессом, когда на твоих глазах, в общем-то, из ничего рождается какая-то красота. Да? Я вот сейчас тоже с удовольствием смотрела 3 урока, ну не урока, а 3 ролика Жанны вот, из Прибалтики, Панцерова, по-моему.
И смотришь за этим процессом, и так увлекает, и так интересно, как все это преображается прямо вот на твоих глазах. Вот, поэтому многие, наверное, смотрят именно из-за этого. И вот из последних роликов вот и Ирины Шаидовой мне тоже понравился очень кулон, но я не умею вышивать, пришивать эти пайетки. Вот, поэтому вот вчера я начала учиться пришивать пайетки. У меня вот лежала таинственная коробочка, в которой как раз кулон выполнен в основном из пайеток. И я долго не решалась на то, чтобы начать эту работу. И вот начала учиться, наверное, раза 2 или 3 распарывала, мне не нравилось. И вот сегодня я продолжу эту работу, и я надеюсь, что я добьюсь совершенства. Вы знаете, я люблю учиться, всегда ищу что-то новое. Вот, и когда я научусь, я тоже обязательно сделаю какую-нибудь брошь, используя пайетки. Вот. Сейчас на Новый год, когда я получала подарки, тоже мне теперь дарят подарочные сертификаты в Леонардо. Так что я поеду в магазин, что-то куплю для себя. Младший сын мне тоже заказал вот «Зеленые птички» очередную таинственную коробочку. Я еще ее не получила. Это будет от него подарок. Тоже не знаю, что там будет. Вот, и я надеюсь, что вот это меня как-то вдохновит на новые какие-то работы, потому что сейчас я как выжатый лимон. Вот. Но сегодня я смонтирую очередную свою работу, вы увидите, что я сделала за эти каникулы. Вот. Ну, наверное, на сегодня я буду прощаться с вами. Видеоролик получился, наверное, большой, что-то я сегодня разговорилась. Наверное, я соскучилась по вам. Вот. До свидания, до новых встреч в этом году. Пусть он будет счастливым, и самое главное, чтобы все были здоровы. Пишите мне, я всегда рада с вами пообщаться. Вы для меня уже стали друзьями близкими. Я всех вас узнаю по аватаркам, по вашим именам. Вот. И до новых встреч!